Привет, дорогие друзья! Вещаю сегодня из курятника. Время 5 часов вечера. Пришла на вечернее кормление. Везде он меня кушает. Ну что ж, вот и наступило то самое время, когда курицы заболели. Первый раз у меня такое, чтобы курочки у меня заболели. Это для меня, и не только для меня, в принципе, вообще для любого фермера, мини-фермера, для хозяйства, да даже для любителей. Это большое горе по факту. Курочки у меня заболели ларинготрахеитом. Первоначально кашляла 1-2 курочки. И уже через день кашляли, чихали. Через день уже начали сопливить, кашлять и чихать все курочки. Весь птичник перезаразился. Пересадить мне было некуда, тех 2 больных. Поэтому заражение пошло крайне серьезно. Да и впервые я сталкиваюсь вообще, в принципе, с болезнями у кур. Такими. Пришлось в очень авральном темпе, так сказать, искать информацию, каким образом можно курочек вылечить и можно ли вообще курочек вылечить без применения антибиотиков. Для меня это крайне важно, потому что я за здоровое питание, за питание без вот этой всей химозы, которая нас пичкают везде. Поэтому для меня было крайне важно найти способ такой, чтобы он был без применения антибиотиков. Для меня это был очень большой вызов, смогу ли я вылечить курочек без антибиотиков. Тем более это серьезное такое заболевание. Если куры не вакцинированы, то бывает так, что до 60-80% гибель составляет. Хороший исход считается 15%. Вот, все-таки нашла средство. Называется единол или синий йод по-другому. Съездили в аптеку, купили единол и начала пропойку. То есть со 2-го дня, как у меня начали они чихать, кашлять, я начала пропойку делать. Вот на данный момент сейчас я пропаиваю 8-е сутки. То есть лечение необходимо продолжать 14 дней. На данный момент у меня 8-е сутки. Практически все куры перестали кашлять, задыхаться, перестали чихать. У редких экземпляров слышу вот эти хрипы. У большинства они прошли. Вот. Но лечение нельзя прекращать. Обязательно необходимо полный курс сделать лечение, то есть 14 суток. И вот я даже, если честно, выдохнула немножко, потому что это было страшное зрелище для меня. Я впервые увидела, как весь птичник, все 150 кур чихают, кашляют и задыхаются. То есть они, вот одна где-то сейчас кашлянула, чихнула. Когда они кашляли и чихали, они вытягивали шеи и открывали рты. То есть до такой степени и хватали ртом, клювом воздух. То есть до такой степени им не хватало воздуха. Зачастую от этого именно курочки и умирают. Так, на данный момент 8-е сутки я пролечиваю их. Падеж составил 3 курочки именно от ларинготрахеита. Это те курочки, которые у меня не были привиты, то есть те, которых я сама выводила. И одна курочка у меня, старушечка, умерла, у нее выпал яйцевод. С таким я тоже сталкиваюсь впервые. То есть до этого у меня ни разу не было такого, чтобы у курочек выпадывал яйцевод.
Вот, на данный момент я считаю, что это пока что очень хороший результат, но все-таки у меня какой-то страх до сих пор присутствует, что вдруг болезнь вернется. Или вот какое-то такое затишье было, и потом оно с новой силой начнется. Вот, поэтому слежу за их состоянием. Какие меры я сразу же начала предпринимать, как только вот началось такое. Сразу же я начала давать больше еды, то есть усиленное питание. Во-вторых, сразу же начала давать витамины. И сразу же, конечно же, вот начала единолом пропаивать. Каким образом происходит пропойка? На литр воды 3 мл единола. Даем, то есть у меня, к примеру, курочки выпивают за день 30 литров воды. Я им развожу 20 литров воды у меня с единолом идет. Это получается 60 миллилитров у меня было каждый день. Вот так вот давала им. С утра до вечера они у меня пьют водичку с единолом. Потом, как только я прихожу на вечернее кормление, у меня канистра вот эта вот пустая обычно была. Вот. И 10 литров я им разводила воду с витаминами. На вечер и на утро у них были витамины. Вот кто-то еще кашляет у меня, кашляет, чихает. Кто-то здесь, одна где-то. Таким образом я пропаивала их 7 суток. Сейчас у меня получается второй этап. Также на утро я развожу единол в пропорции на 1 литр 1 миллилитр. Вот, даю им в такой пропорции. И на вечер также я единол убираю и даю воду с витаминами. Только таким образом у меня начали они подниматься. Потому что первоначально я просто давала единол 3 дня. Были какие-то подвижки, но не знаю, вроде как и так же и оставалось. Вот когда начала делать с витаминами, начались прям очень быстрые изменения. То есть день-два и все, и они у меня перестали чихать, перестали задыхаться, перестали кашлять. Ну вот именно основная часть курочек перестала кашлять и чихать. Перестали задыхаться. Возможно, это накопительный эффект именно единола. Потом, я думаю, что мне после лечения необходимо будет сделать перерыв в несколько дней. Ну, скорее всего, в 3-5 дней. И буду жечь йодную шашку. Йодную шашку тоже. Я очень много искала информации по поводу того, как правильно пользоваться йодной шашкой. Видео на ютубе смотрела много. Все жгут прям полностью шашку целую. Но по всем инструкциям так делать запрещено. То есть это огромный переизбыток йода будет. И нашла человека, который мне полностью рассказал, как стоит применять единол. Ой, йодную шашку. Каким образом стоит сжечь. Вот хочу попробовать санацию именно с курочками, проводить санацию йодом. Там тоже курс лечения идет. Необходимо йодную шашку жечь в течение 7 дней. Тоже по схеме необходимо рассчитывать на объем того помещения, где у вас содержатся курочки. И если у вас именно с курочками вы хотите санацию проводить, то тоже определенная схема. Это я когда буду делать, скорее всего, тоже постараюсь заснять. В общем, Новый год мне подкидывает такие испытания уже с самых первых дней.
Связываю я это болячку, скорее всего, с тем, что на Урале сейчас очень сильные перепады температуры идут у нас. То есть, к примеру, у нас 2 дня может быть минус 25 ночью, днем, а через 2-3 дня может быть плюс 3. Плюс 3 днем и минус 2-3 ночью. Это просто жесть какая-то. Эти качели, мы вот даже, нам плохо всем. И животине, соответственно. Печку я вообще практически круглосуточно топлю, потому что вот сегодня ночью у нас было минус 30 ночью. В соседней сарайке вон там полностью замерзла вода у кроликов. Намертво проморозило все. Здесь, ну, относительно более-менее тепло было. Вода не замерзает здесь хорошо, она сверху стоит. Курочки пьют. Вот такие вот у нас новости по хозяйству. Но я очень рада тому, что результаты есть. Что не приходится применять серьезные средства, которые повлияют на яйценоскость. В плане того, что после антибиотиков яйца нельзя как минимум 14 суток употреблять. Это минимум. Я, конечно, к такому не была готова. Да и редко, наверное, кто-то будет к такому готов. Курочки стали активные. Кушают, пьют. Первые, конечно, дня 4, наверное, 5. Мне аж самой плохо было, глядя на них. Многие сидели просто. Задыхались, а прям на насестах сидели, кашляют и вытягивают прям горло. Слышно, что аж воздух плохо идет. Очень тяжело прям было им. Вот кто-то еще кашляет. Поэтому ни в коем случае нельзя прерывать лечение, потому что как многие делают. К примеру, на 3-4 день стало хорошо, ага, все, и отменяют все. Так делать, конечно, нельзя. Необходимо проводить полный курс лечения. То есть необходимо, к примеру, 7 дней пропаивать интенсивно и еще 7 дней как типа для профилактики. Так и нужно делать. Нельзя отменять ни в коем случае. Потому что все усилия по факту будут напрасны. Сейчас даже старушки активно стали. Тоже все хорошо. У меня самое что интересное, что вот эти вот черненькие доминанты, они заболели позднее всех. То есть это у меня старушечки, им уже около 2 лет. Вот они заболели позднее всех. Они позднее всех начали кашлять, чихать, задыхаться. Сейчас вроде хорошо. Но вот слышу я, у некоторых слышу, что есть хрипы. Поэтому буду обязательно продолжать лечение. У меня, считай, до 13 января лечение. 13 января я заканчиваю пропойку единолом. Витамины буду продолжать, чтобы они восполнили весь дефицит. Подукрепили иммунитет. Вот, витамины взяла Гаматоник. Первый раз ими пользуюсь. Ну, эффект мне нравится. И разводятся они 0,3 мл на литр воды. То есть на 10 литров я развожу 3 мл. Очень экономные получаются. Вот моя старушечка тоже. И лысенькая. Лысенькая старушечка. Тоже 2-й год уже.
Старушечек у меня немного осталось. Уже в основном молотки. Кто-то у меня здесь хрипит, сидит. А, ты у меня еще болеешь. Ты у меня еще болеешь. Девчоночки мои. А, девчоночки мои, выздоравливайте. Давай, девчоночки мои, выздоравливайте. На втором ярусе потеплее. О, крылья расправила. Но я сегодня хорошо хожу, топлю. Весь день топлю, хожу печку. Сегодня у нас минус 24 держится. Вот. Сегодня ночью было минус 30. Днем минус 24 держится. Минус 20, минус 24. Завтра днем плюс 3 градуса. И ночью минус 3. Потом в субботу у нас обещается минус 24. Резко. Минус 15. Ночью минус 24. И в воскресенье и днем, и ночью минус 24, минус 28. Жесть! Как тут не заболеть? Эти все перепады температуры очень сильно влияют и здесь на тепло. Потому что все-таки сарайка выстужается. Лаз не закрываем с той сарайки, потому что иначе там кролики замерзнут. То есть печка отапливает и ту сарайку. Там небольшая она, но все же. Чистятся малышки. Сейчас приду домой, покажу еще сами препараты, которыми я пользуюсь. То есть единол. Он называется единол еще по-другому. Единол, синий йод. Я его беру в обычной аптеке. То есть, как я поняла, единол, который ветеринарный, и синий йод, либо единол, который человеческий, продается в нашей обычной аптеке. А это одно и то же. Вот здесь я у нас в поселке покупала единол по 80, что ли, рублей. Да, по 80 рублей. Вот, был в пластиковой таре 100 миллилитров. А в город, когда приехали, я нашла в аптеке единол в стеклянной таре. Там я его взяла по 20 рублей за баночку. В общем, все, что там было, 10 штук, я все сразу забрала. Потому что мне как раз на курс нужно будет больше 10 штук. Больше 10 банок по 100 миллилитров. То есть все, что было, все забрала. Вот. А гаматоник я заказывала в ветеринарной аптеке у нас. Тоже в городе выкупали, ездили. Еще я видела, гаматоник продается на Алиэкспресс. Видела, гаматоник продается на Озоне. Но там стоит дороже. Поэтому мне проще было заказать именно в ветеринарной аптеке. У нас сеть есть в Челябинске ветеринарных аптек. И в самом ветфарме заказывала. Там баночка 100 миллилитров. Сколько она? 430, что ли, рублей стоит. Вот сразу тоже 2 взяла, чтобы витаминки были. Очень надеюсь, что это напасть закончится. Прям очень надеюсь, что курочки выздоровеют и все хорошо. Вот, еще узнала о том, что единолом можно делать профилактику. То есть можно на несколько дней тоже давать единол, разводить. Это будет как профилактика. Каждые 2 недели вроде как. Но эту информацию я еще почитаю, уточню. И попозже тоже расскажу о том, как делать профилактику единолом. Ну все. Всем пока. Пускай ваши любимицы будут здоровы, и все будет хорошо.
Да, малышки, выздоравливайте. Выздоравливайте, мои малышки. Всем пока-пока. Так, ну вот мои запасы единола. Вот такой единол в нашей здесь аптеке. 100 мл. Стоил 60 или 80 рублей, не помню. А вот такой единол, это я уже освободила баночку, вот он полненький. Тоже единол. Покупала уже в городе. Там он стоил 20 рублей. Нашла аптеку, где можно купить такой единол. Там покупала. Так, и по поводу витаминчиков. Вот, гаматоник применяется для животных. Состав у него очень хороший. И сколько разводить. То есть вот у меня сельхозптица, голуби. Я развожу им 3 мл на литр воды. Ой, на 10 литров воды. Либо получается 0,3 мл на 1 литр воды в пересчете. И пропаиваю. Вот видите, он еще идет для крупного рогатого скота, лошадей, овцы, козы, свиньи, собаки, кошки. То есть всем можно. Вот таким образом я лечу наших птичек. Потери, я скажу, минимальные. По крайней мере, для меня минимальные. Вон у меня батарея стоит. Запаслась.